Приветствую вас, дорогие друзья! Продолжаем библейский марафон. Сегодня 346 день. Остается 19 дней до его завершения. В Ветхом Завете мы заканчиваем читать книгу пророка Осии, прочтем главы с 12 по 14. А в Новом Завете мы читаем 3 главу книги Откровения. Здесь продолжается обращение Иисуса Христа к церквам Малой Асии. Идет обращение к Сардийской церкви, Филадельфийской, Ладикийской церкви. И вот в конце обращения к Ладикийской церкви Иисус говорит следующее: «Се, стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Довольно часто эти слова применяют для призыва к покаянию, и в этом случае говорят, что вот Иисус стоит у дверей вашего сердца, откройте, впустите Его в ваше сердце, чтобы Он стал вашим Господом и Спасителем. Ну и хотя вполне понятен и оправдан этот образ, все же следует отметить, что в книге Откровения, в 3 главе, в 20 стихе, обращение не к неверующим, а к верующим. Да? Ведь это обращение к церкви в Ладикии и именно к христианам. Иисус говорит эти слова: «Се, стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мной». Ну, если мы почитаем о том, как жила Ладикийская церковь, мы, вероятно, лучше поймем, почему Иисус говорит эти слова. Но ведь так бывает, к сожалению, когда христиане, вроде бы и признавшие Иисуса своим Господом, и уже впустившие Его в свое сердце, при этом оставляют какие-то уголки своей жизни, своего сердца не открытыми для Него, и в этом случае Он не является до конца их Господом, как будто бы люди удерживают Его на расстоянии, отводят Иисусу и отводят Богу какую-то часть своей жизни. Ну, может быть, это воскресенье во время богослужения, или, может быть, это домашняя группа, а другие какие-то части своей жизни продолжают быть закрытыми для Бога. Но из этих стихов, из этого стиха 23 главы мы узнаем о том, что Иисус ищет более личных взаимоотношений с каждым человеком. Он не довольствуется просто какой-то дружбой на расстоянии, но Он ищет отношений дружественных и даже родственных, потому что здесь речь идет о вечере. Вечеря – это значит ужин. Ужин – это такое время, в те времена, да очень часто и сегодня, когда семья собирается вместе за одним столом и может поговорить о том, как прошел день, каковы были успехи, что получилось не так. В общем, открыть свою жизнь для своих родных. И в те времена сидеть с кем-то за одним столом означало принять человека, поскольку не садились за один стол с людьми незнакомыми или с теми, с кем не разделяли каких-то очень важных убеждений. Иудеи, например, не садились за один стол с язычниками. Ну и вообще ужин – это такое время, можно сказать, интимное, семейное. И не случайно здесь Христос говорит именно об ужине, о вечере. Представьте себе, Он хочет вот именно таких близких отношений с каждым из нас. Давайте прочтем 3 главу книги Откровения, а также завершим чтение книги пророка Осии. В Ветхом Завете прочтем главы с 12 по 14. Обратите внимание на вопросы, также задавайте ваши собственные, комментируйте, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал «Библейская среда». Пусть Господь благословит вас. Я очень надеюсь увидеться с вами снова завтра.